Добрый день, меня зовут доктор Максим Соколов, я лор-врач, оперирующий хирург головы и шеи. Сегодня я хочу поговорить несколько минут о проблеме храпа. Храп и синдром апноэ во сне. Я хочу представить вашему вниманию небольшой коротенький фильм. Здесь достаточно четко понятно, каким образом мы дышим, что во время сна воздух проходит через нос и входит в гортань. Иногда он тоже проходит через рот, но обычно мы спим с закрытым ртом. Во время сна корень языка опускается кзади, сужает этот проход, и происходит вибрация мягкого неба. Отсюда и храп. Когда корень языка западает еще глубже, он полностью перекрывает дыхание. И только в состоянии, скажем так, не сна, наша мышца корня языка двигает его кпереди и таким образом открывает проход воздуха. Проблема в том, что когда мы просыпаемся или частично просыпаемся, то потом мы не спим. Получается, что человек, проспавший по часам 8-10 часов, просыпается разбитым и усталым. Именно потому, что постоянно мозг вынуждает его наполовину просыпаться, и у него нет качества сна, не дает ему отдохнуть во время сна. Существует несколько методик лечения или, так сказать, помощи людям, страдающим от этих проблем. Но прежде чем мы будем говорить о помощи, о том, что именно мы предлагаем для лечения, я бы хотел два слова сказать об обследовании. Первым делом, что мы делаем, когда пациент к нам приходит на обследование и говорит: доктор, я храплю или я просыпаюсь, я тяжело сплю ночью, мы делаем ему полное лор-обследование. После этого мы посылаем его в лабораторию сна, и после этого мы обычно рекомендуем ему то, что называется эндоскопию во сне. Вот для примера это эндоскоп, гибкий эндоскоп. Мы берем пациента в операционную, даем ему небольшой поверхностный внутривенный наркоз, то есть вызываем ему искусственный сон, и потом через нос проводим эндоскоп, смотрим нос, носоглотку, затем эндоскоп спускаем вниз в горло до того момента, когда мы начинаем видеть голосовые связки. На всем протяжении этого исследования может быть сужение прохода, может быть проблема. Перегородка может быть искривлена. Раковины носовые нижние могут быть утолщены. Может быть полипы в носу. Могут быть в носоглотке опухоли, или у детей, например, увеличены аденоиды. Мягкое небо может быть сильно утолщено, гипертрофировано. Гланды могут быть увеличены. Если мы спускаемся еще глубже, мы видим утолщенную, раздутую, распухшую небную миндалину. Мы видим увеличенный корень языка, который, безусловно, будет мешать во время сна. Спускаясь еще ниже, мы видим надгортанник и уровень голосовых связок. На этом уровне тоже иногда бывают проблемы. Эти проблемы достаточно редкие, гораздо чаще проблемы ротоглотки на уровне мягкого неба, гланд и корня языка. Но это обследование, эндоскопия во сне, она принципиально важна для понимания, на каком именно уровне у пациента есть нарушение. Есть очень большой спектр как оперативных, так и неоперативных вмешательств. И я бы хотел сосредоточиться сейчас на двух неоперативных вмешательствах. Первое – это то, что называется CPAP. Это прибор, маска специальная, которая во время сна одевается на нос или на рот и на нос пациента и дает ему возможность спать посредством того, что во время сна постоянно есть положительное давление на вдохе. Примерно 20-30% пациентов могут с этим спать, это немножко неприятно. Часть пациентов не может с этим спать.
И прежде чем мы рекомендуем пациентам оперативное вмешательство, можно поговорить об еще одном способе. Это называется вот такой вот зубные такие протезы. На верхнюю челюсть подсоединяется часть, на нижнюю челюсть подсоединяется часть. И когда мы закрываем рот во сне, то вот эта вот конструкция, она не дает нашему языку упасть назад. Таким образом, постоянно во время сна, не мешая нам спать, не заставляя мозг постоянно просыпаться, эта конструкция предупреждает западение языка и предупреждает таким образом обструкцию дыхательных путей. Конструкция простая, конструкция индивидуальная. Она требует, конечно, индивидуального подхода, берутся несколько измерений зубными техниками. Конечно, преимущество ее в том, что человеку не нужна операция. Практически все могут этими вещами пользоваться. Как я уже сказал, существует достаточно большой спектр оперативного вмешательства, точнее вмешательств. Можно оперировать нос, турбины, перегородку, полипы, носоглотку, мягкое небо. Есть множество процедур на пластику мягкого неба и уменьшение гланд. Можно оперировать основание языка, корень языка, язычную миндалину. Можно оперировать надгортанник, уровень голосовых связок. Есть операции на уровень нижней челюсти. Иногда оперируют еще и верхнюю челюсть. Я думаю, что в следующий раз можно будет поговорить и об операциях более подробно, о каждом виде операции. Спасибо.